Еще должен сразу сказать, что все герои, все события, они вымышлены. И все совпадения, которые могут быть, это, собственно, плод больной фантазии авторов, и они совершенно случайны. И еще хотим отметить, что во время подготовки ко всему этому ни одно животное и ни один мужчина не пострадал. Вы готовы? Ну, тогда мы начинаем. Русскоговорящие. ЖД Бандеровская компания Жмоцен и Жлобсон. При поддержке и с разрешения продюсерского центра 2. И представляю. И что замолчал-то? А что? а что представляют? Что? Ну, эти твои жлобцы, они а, В смысле мы? Ну да. Я, я, боюсь, что мы уже ничего из себя не представляем. Уже, глядь, пол, полный зал, ага. а шла И что будем делать? Смотри, сколько народу собралось. Думаем. Думаем. Я придумал, все. Итак, русскоговорящие, ЖД Бандеровская компания, Жмотсон и Жлобсон поздравляют! кого? Женщин, конечно. Женщин и с чем? 8 марта скоро. шопе. В календаре посмотри. А почему-то 8 марта в календаре красным цветом будет. А, это цвет нашей мужской крови. И кто ж придумал-то 8 марта? Вот это я знаю, за такие себе Клара Цеткин и Роза Люксембург. И зачем это они придумали? Хм, я так себе думаю, что они такие имели бизнес на цветах. И что же это за праздник? Ой. Это такой день, когда каждый мужчина может честно признаться, да, сегодня не мой день. <св> а еще это день, когда даже самые умные, самые толковые мужчины достают свои заначки и тратят их ну, самым бестолковым образом. И что, мужикам это нравится? Думаю, Я нет. Думал, Думаю, что? нет. Женщины меньше всего разговаривают в феврале, так как это самый короткий месяц. Поэтому я думаю, что мужчины делают им подарки в начале марта благодарность за февраль. А еще мужчины не любят 8 марта, потому что 8 марта вот женщинам чай с тортиком, с конфеткой, с шоколадком, с цветочкой, а нам да, опять давиться этой горькой водкой. А вот откуда появились женщины? Ну, говорят, что из ребра Адама. Я слышал где-то изначально, Адаму предложили сделать Еву фантастически красивой сексуально, короткая, нежная, хозяйственно и вообще супер -купер. Но взамен попросили у Адама левую ногу, левую руку, э, левое ухо и одно из ребер. И Адам подумал так, почесал репу, а нельзя ли мне что-нибудь просто из одного ребра? Ну, а я вот читал другую версию происхождения женщины. Послушай. В горах на скале о распутствах мечтая сидела измена, худая и злая, а рядом под вишней сидела любовь, рассветное золото, в косы плетая. С утра, собирая плоды и колени, они отдыхали у горных озер и вечно вели нескончаемый спор. С улыбкой одна, а другая с презрением. Одна говорила: На свете нужны верность, порядочность и чистота. Мы светлыми, добрыми быть должны. В этом и красота. Другая кричала: Пустые мечты! Да кто тебе скажет за это спасибо? Тут право от смеха порвут животы даже безмолвные рыбы. Жить надо умело, хитро и с умом. Где быть беззащитной, где лезть на пролом? А радость увидела, рви, не зевай, бери. Разберемся потом. А я не согласна бессовестно жить. Попробуй быть честной. И честно любить. Быть честной. Зеленая дичь, чепуха. Да есть ли что выше, чем радость греха? Однажды такое они подняли крик, что в гневе проснулся косматый старик. Великий колдун, раздражительный дед, проспавший в пещере три тысячи лет, и рявкнул старик. Это что за война? Я вам покажу, как будить колдуна. Так вот, чтобы кончить все ваши раздоры, я сплавлю вас вместе на все времена. Схватил он любовь колдовскую рукою, схватил он измену рукой другую и бросил в кувшины, в зеленый как море а следом туда же и радость, и горе, и верность, и злость, доброту, и дурман, и чистую правду, и подлый обман. Едва он поставил кувшин на костер, дым взвился над лесом, как черный шатер. Все выше и выше до горных вершин. Старик с любопытством глядит на кувшин, когда переплавится, все перемучится. Какая же там Евгений-то получится? Кувшин остывает, опыт готов. По дну пробежала трещина, затем он распался на сотни кусков и появилась Женщины. Ну вот, это не противоречит тому, что я говорил, только добавлять. Но вот в сущности. А вот про сущность есть у одного малоизвестного поэта. Вы сущность женщины попробуйте поймите. Перед лицом мужчины вся в смятении, казалось бы, нуждается в защите. Но в тайне мыслит лишь о нападении. Так что, вы хоть все женщины одинаковые? Да нет, не, а, ну что, забывают гораздо больше. А, ну да. Например, блондинки. А что блондинки? Ну вот у моего знакомого, например, жена брюнетка решила осветлиться и уже к вечеру устроила скандал. Откуда на подушке темные волосы? Ну и что? А зато блондинки знают, куда на ночь свет прячется. Ну дай куда же. А еще они знают, как угонять самолет. Как его гонишь, они же такие большие. Ну, блондинки рекомендуют угонять его, когда он высоко в небе такой маленький. А надо проверить, нет ли у нас среди наших зрителей блондинки. Чудненько. Ага. Как раз имеют тест на, на блондинистость. Вопрос первый. Сколько длилось столетняя война? Сто лет. Сто лет. лет. Приз за правильный ответ. Ага. И вопрос второй. В какой стране изобрели Панаму? В Панаме. Ты нам вы не счет, вы уже имеете свой Можно, Можно сосед. Можно сосед. Можно. Сосед, тебе повезло, что ты сосед. Ага, третий вопрос. В каком месяце отмечается Октябрьская революция? Молодца. Молодца. Следующий вопрос. Как зовут короля Георга Шестого? Вы не в счет? <соединяющие> ну, я ну, я его, его, если нет. Ну, Георг. Не Откуда вы все <соединяющие> знаете? <соединяющие> так, у вас подарков не хватит. Пятый вопрос. От какого животного происходит название Канарских островов? Канарейка. Канарей. Что сказал? Передайте. Такие так, глубокие знания. Действительно. <соединяющие> так, ну, такой подарок не жалко. Ну и последний вопрос. Но славянские первоучители Кириллин и Ходий изобрели адрес. Как она называлась? Кириллин. Лаолица. Кто сказал Кириллица первым? Кириллица или Лаолица. Ага. То ли Кириллица, то ли Лагулица. Ну что, а теперь внимание. Правильные ответы. Столетняя война длилась... 116 лет. 1337 по 1453 год. Нужно отдавать. Следующий ответ. Панамы изобрели в Эквадоре. Октябрьская революция отмечается в ноябре. Имя короля Георга. Альберт. Альберт, он поменял имя в 1936 году. Название Канарских островов происходит от... Происходит от тюленя. Латинское название Ладно, Искария давайте. Канария. Нет. Передадим детям. Да, а но тем не менее, славянские первоучители Кирилл и Мефодий изобрели азбуку, которая называлась Глаголица. Угу. Глаголица. Я даже не знаю, что сказать. Ну, давай, наверное. Мы волнуемся, они, наверное, тоже, тоже волнуются. Да, а какие они вообще женщины? Ну, разные женщины ходят да, по свету. Сейчас. Буквально два слова на тему наив. Во-первых, есть женщины. Рыбки и птички. Есть зайчики, пупсики, пышки и спички. Драконы и змеи. И тысячи кисок. А можно еще? Огласите весь список. Есть женщины смирно, есть женщина вольна, Есть женщина нива, есть женщина вольво. Есть женщина-плазма и женщина люб есть женщина лезвие, женщина ю. Есть женщины девы, есть женщины овны, есть женщины где, а и женщины вот. Вот женщина финка, вот женщина полька, вот женщина вам и женщина сколько? Два мира, два полюса, женщина хмель и девочка. Помнишь, я нес свой портфель? Манящая девушка бригантина и женщина. Где-то шатался, скотина. Есть женщина повесть, есть женщина строчка, и просто конец всему женщина. Точка. Нет двух одинаковых женщин на свете. Мы кое-что поняли в этом предмете. Мягкие, мягкие податливые женщины Людски, болтает без умолку женщина Труцки, всегда предсказуема женщина Эхо и в 70 жен... женственно женщина Пьеха. У женщины бабы простая натура, а женщина, на У женщины червы огромное сердце, душа на защелке у женщины дверца. Прекрасные на женщине и на У женщины тумбочки, чудные ножки. Сильна интуиция женщина глоба. Сильна конституция женщина с Пунцовые губы женщины вам. Песцовые шубы у женщины вам. В беседках беседы у женщины ям. На сладость победы у женщины штаб. Ведут себя женщины не одинаково. Может, мы-то них натерпели всякого. С рассветом поднимется нас женщина утро, а вечером женщина в утра. От снега, от ливня, от града укроет надежная женщина. кип, руки, руки. Лишит разум, разом разума женщина ром. На, на место поставит нас женщина пром. Наделает крошек нам женщина плюшка. По шабе нащелкает женщина клюшка. Согреет от косточек женщина ил. Бесследно поглотит нас женщина. Вот женщина свечка сгорает от страсти. Стирает старательно женщина ластик. Вот женщина блузка куда-то слиняла. А женщина раз, нас на раз променяла. Чего надо женщине не уходи же? Куда навострилась женщина лыжи? Да коль пострекать будут нас на поступки завущие, жадные, пущенные кубки. Застряв словно в джунглях, в словах непролазных, мы славим всех женщин, хороших и разных. И скажем от имени всех мужиков, вы все, что нам нужно, во веки веков. А именно, мама, супруга, подруга, лекарство, подушка, мечта, джамалунгма, оазис в пустыне и плод в океане, картошка в кастрюле, грибы на поляне, забота о частном и мысли о вечном, часовня на красном и звезды на млечном. Вам скажут и прапорщики, и поэты, Зимой и летом все мысли об этом. А именно, здорово, хоть и непросто, объять необъятную женщину, космос, разжать крепко сжатую женщину-фигу и выиграть женщину высшую лигу, в постель положить с собой женщину-книжку, все деньги поставить на женщину фишку. И высшее счастье вскочить в среди ночи с заботой о женщине домогочей. При всем этом они слабый пол. В общем-то, да, но... Но слабый пол сильнее сильного, силу слабости сильного пола к слабому. И что же нам теперь делать? Как себя с ними вести? Может так? На старой осени глушили лесной Жил леший, глазастый, волосатый. Для лешего был он еще молодой. Лет триста, не больше. Совсем не злой, задумчивый, тихий и не женатый. Однажды у черных болот в лощине увидел он девушку над ручью, красивую, с полной грибной корзиной и в ярком платье городском. Федать заглудилась. Стоит и плачет. И леший вдруг словно затасковал, ну как я его ее выручил? Вот задача. Он спрыгнул с учка и уже не прячась, склонился пред девушкой и сказал, не плачь, ты меня красотой смутила, ты радость, и я тебе помогу. Девушка вздрогнула, отскочила. Но вслушалась в речь и вдруг решила. Ладно, успею еще убегу а тот протянул ей в косматых лапах букет из фиалок и хризантем. И так был прекрасен их свежий запах, что страх у девчонки пропал совсем. Свидания у девушки в жизни были. Но если по честному говорить, то в общем ей редко цветы дарили и радости мало преподносили, больше надеялись получить. А и промолвил. Таких обаятельных глаз я нигде еще не встречал. И дальше смутили окончательно, тихо. Из мха и соломки он сплел ей шляпу, Был ласков, приветливо улыбался, И хоть и не имел руки, э, и не руки имел, а лапы, Но даже облапить и не пытался. Донес ей грибы через лес, провожая, В трудных местах впереди идя, Каждую веточку отгибая, Каждую ямочку обходя. Прощаясь у вырубки обгоревшей, Он грустно потупился, пряча вздох. А та вдруг подумала, Леший, леший, а вроде, пожалуй, не так и плохо. И пряча смущение в букет, красавица вдруг тихо промолвила на ходу. Мне лес этот, знаете, очень нравится. Наверное, я завтра опять приду. Мужчины, мужчины, встревожьтесь. Но кто же не знает, что женщина с нежной своей душой сто тысяч грехов нам простит, порой простит, может даже ночной разбой, но вот внимание не прощает. Вернемся же к рыцарству. Добрый час. И к ласке, которую мы забыли. Чтобы милые наши пары от нас не начали бегать к нечистой силе. Mm. Вот так-то. И нужно что-то срочно решать с подарком. Ну, с этим, наверное, проще. Все знают, если не знаешь, что подарить жене на 8 марта, разбери наконец, конец Хотя, может, собственно, у женщин-то можно э, было бы на конкурсе женской э, можно было бы, но на конкурсе женской логики победил генератор случайных чисел. Они же не умеют ясно изъясняться. Вот один мой знакомый спросил у жены, что ей подарить? Она ему. А подари мне на 8 марта что-нибудь этакое, чтобы я правой ножкой нажала. Раз, и стрелка от 0 за, до 100 за 3, за 3 секунды он и купил на полный рис. Моего брата был тоже случай, когда он спросил, что ему подарить 1 марта, она ему говорит, а мне что-нибудь для моих тоненьких музыкальных пальчиков, для моей лебединой шейки, для моих маленьких ушек. Он пошел купил либо. как же тогда быть с подарками? Может стихи? Какие? Ну, например, моя жена очарование. Господь спасибо за жену, она небесное создание, как говорили в старину, она добра, нежна, красивая и все решительно идет. Попробую я сказать ему, она не было свидетельства. Ну, тогда, можно, тогда можно так. Пусть отблеск зимний еще не угас. Пусть воздух становится зыбким. С первым весенним праздником вас. С первой весенней улыбкой. Пусть первый подснежник подарит вам нежность. Весеннее солнце пусть дарит тепло. А ветер весенний пусть дарит надежду, и счастье, и радость, и мир, и добро. Или так. Мы поздравляем женщин всех на свете, кто дал нам жизнь и жизни нашим детям, кто вдохновлял на пылкие стихи и более тяжелые грехи, и тех, кто каждый день и даже каждый час клянет на все лады и любит нас. А давай попробуем вместе сочинить. Я начну. Дорогие наши дамы, были мы порой упрямы, но сегодня скажем прямо. Любим вас мы так безумно, что представить неразумно, и теперь в компании шумной мы хотим вам пожелать. Никогда не унывать, с той ноги всегда вставать и мужчин не обижать. Будьте вы всегда радушны, веселы, добры, не скучны, чтобы через год опять мы могли вас поздравлять. Ну, вроде бы. Может еще? Давай. Любим вас. Душой красивых, добрых сердцем, неспестивых, не сердитых и не гордых, шебутных и непокорных, нежных, преданных, любимых, озабоченных, счастливых, чаще милых, реже вздорных, наших женщин ну, Почему-то не хлопают только Хорошо, только теперь я начну. Что женщине нужно на самом-то деле? Мы более-менее вроде бы знаем. И все, что себе пожелать вы бы хотели, мы именно этого вам и желаем. Успехов в работе, погоды, приятной любви, чистой, нежной, неоднократной. Детей разнофолых пальто по фигуре, соседей купы, что не пьют и не курят. Волос шелковистых, зубов белоснежных, мужей состоятельных и очень нежных. Конечно же умных и чтобы в законе. Свекрови, живущих в другом регионе. Детишек послушных, тарелок, помытых, мужей не храпящих и на ночь побритых, коллег не зацикленных только на бабах, врагов слабосильных или сильно слабых. Обеда в постель, впечатлений полярных и этих, ну, в общем-то, регулярных. Ковгот без затяжек, не дня без обновки мужей, что без длительной командировки. Любви обжигающей, как в сериале. И пять сериалов на каждом канале. И фоток курортных порывов безумных. Соседей сверху, и снизу шумных. Поездок не на огород, а на море. Пироженок вкусных, но что без колонок. Машины на странных, но руль, чтобы слева. Духовая диура, цветов и жилья. Намерений разных, но лучше серьезных. Жилищ Пятикомнатных и пятизвездных. Заслуженный отпуск на пляжах и волнах. Троллейбусов вовремя и неполно. Друзей незанудных, подруг неревнивых, Мужей состоятельных, как говорится, растильно не повториться. Любви, чтобы воспламенялась, как пора, Когда это важно не жалко повторок. Стиральных машин, пылесосов, комбайнов И функциональных и стильных дизайнов. Страстей изнурительных, трудностей кратких, бриллиантов не менее чем 40 каратов. Сантехники импортного рода без моря. Проблем никаких. Шифонье без моря. Мне кажется, что-то еще мы забыли. А, -а, -а вспомнил. Любви и сервантов без моря. Избыться мечте стать великой артисткой и женского дня. Вот хотя бы раз. Ну что там мы все-таки забыли? Мужчин забыли поздравить. Мужчин. Интересно, с чем? Хочу сегодня я адресовать часть поздравлений с женским днем мужчинам. Считаю, есть достаточно причин к тому, чтобы в этот день на всей планете поздравить всем сегодня у нас, мужчин, что существуют женщины на свете. Тоже верно. Ну что, финал? А может мужчина? Давайте подходите. Или как то что-то что то встать и придумать какие-то стихи, да? да? да. Кто да. начнет? Давайте. Земля зитхая ледва чутка. Андрюш, покидается за сном. А, і березень дарує чудо, розпочинаючи весну, це чудо в пошлишках царівни. У морі квітів навкруги ми Мисвітаємо царівни найкращі милі дорогі! Еще буквально два слова посмеялись немножко. И э, я бы хотел в качестве подарка для всех вас, и женщинам, и мужчинам, поделиться одним стихотворением, которое недавно м -м, мне попалось. И знаете, я очень люблю вот, находить и делиться потом стихами, которые нашел. И когда рассказываю, обязательно предваряю рассказ чем-то, чтобы м -м, усилить впечатление от стиха. В данном случае ничем не могу предварить, потому что он настолько оказался для меня пронзительным, настолько законченным, что я могу только поделиться, вот, только поделиться и подарить его вам. Рассвет приходит к тем, кто его, Во всем ее убийственном величии. Кто плачет от чужого безразличия, сам безразличен не был. Никому. Рассвет приходит к тем, кто был. В пути не зная ни усталости, ни лени, кто обессиля падал на колени, но поднимался, продолжал идти и, зажимая волю в кулаки, вдруг находил ромашковое поле. И задыхаясь от щемящей боли, свои ладони прятал в лепестки. К тем, кто, похоронив свои мечты и помянул их, направлялся дальше. Кто смог среди предательства и фальши не растерять духовной чистоты. Нечаянно, в небесной синей лепени. Вдруг распахнутся солнечные двери. Рассвет приходит к тем, Кто верит в свет? Безумно. До последнего. Я хочу, девочки, подарить одну песню, которая, мне кажется, отображает вообще отношение мужчин к женщине. Что они? Для нас матч, значит, что надо стоить. Посуды кухонная гора все неболет, И опять забыл полить столетник двух. Друзья зовут, давай махнем наши шлыки на, на даче, а я не Мне милей мы в немилеймость привычные. А съеда я скучаю по тебе. Что ж тут поделать? Казалось бы, ну что скучать, считается полезным. Недельку друг от друга. я все пробую начать Жить логикой железной Но в логику любовь никак не запихнуть И наш обыденный уклад Сложившийся годами Где суета сует владеть всем Мешает казалось бы, ну что скучать, пройдет всего неделя, и все вернется на круги своя. Обычные дела, друзья, работа на пределе. А в общем жизнь вполне обыкновенная. И лишь заметив первый снег над хмурою столицей, и улыбко возявшие цветы. Я вспомню. Зазвичай, Это лидовый месяц, все музиканти руки потитають. Це лидовий місяць. На концерт підбавиться перед концертом, але ми вже вже здаємо тут на цей концерт.